Ребята, на набережной, если кто будет кошку или кота искать, к сожалению, не ищите. Все на моей территории. Ближе не буду показывать, там ужасная картинка. Так, мы снова в речке Клязьма. Вот у нас здесь богатство приплыло. Сейчас я штучку соберу и вам покажу. Так, вот наша мини-коллекция. Все приплывшее, скорее всего. Ну, кое-что, наверное, бросили. Ну что вот, ребята, все, красотища. Сейчас потихонечку речка спадет. Я, конечно, этому не очень рад, потому что появятся бортики, и у нас начнется новый сезон алкоголизма на бортиках. Все, сейчас магическим способом берем этой палочкой, и мусор исчез. Ой, куда он пропал? Он пропал, ребята. Вот так вот, магия. Продолжаем рубрику мусор у речки Клязьма. Вот мы собрали небольшую коллекцию еще. Уточки плавают, наслаждаются. Мы работаем. Опа, ловкость рук и никакого мошенства. Все чисто, красивенько. Впереди у нас еще работа. Если что, включаемся и показываем. Привет, мы в лесу. По поводу мешков я повесил, значит, 7 мешков. И из них 3 работают. Очень хорошо. Люди мусор подкидывают, кидают. Остальные пока не работают. Но это не показатель. Сейчас посмотрим. Сезон начнется. Более теплых дней. Народ потянется на природу, отдыхать, пить. И будем смотреть статистику. Но это уже радует, что мешочки работают.